Всем привет, ребята! С вами я, Эриксон. Сегодня у меня такое веселое настроение, ведь через 2 дня у меня день рождения, кто не в курсе. Ровно понедельник, 22 июня у меня день рождения. Сейчас будет распаковка подарков от моих родственников. Первая часть. Всего лишь первая. Начнем мы с Лего. Лего собирать не буду, я соберу, потом вам покажу. У нас тут 4 Лего. Да, у нас тут 4 Лего, которые четверо, то есть четверо. Один у нас, к сожалению, не оригинальный, это Майнкрафт. Вот такие у нас Лего. Такая машинка Коула. Такой Кай с каким-то челом. Забыл драконянец. Что-то вот это. Скоро откроем, поймем, что это. Специально это первое откроем. И вот такой неоригинальный, к сожалению, Майнкрафт. Но его я собирать не буду. Соберу и вам покажу. Как и все остальные. Собирать не буду, но потом покажу. И у меня потом там еще 2 подарка есть. Мечта Лего. Начнем мы с этого. Специально для него я подхватил нож. 4. Опа, захватил. О! Это не Лего Сити? Лего Сити? Да. О! Начнем с Лего Сити. Сейчас я его открою. Что-то... Вот. Ну вот, показывать, как я его... Что-то камеру. Показывать его, как я вам собираю, я не буду, потому что очень долго. Увидимся, когда я соберу. Что же, ребята, я собрал первый наборчик. В нем есть такая небольшая постройка, скромненькая, типа катера, и такая фигурка. Фигурка довольно хорошая, ведь там очень редкая деталька, какой-то пловецкий. Я не знаю, как назвать того человека, который плавает, но девочку, я не знаю. Пловецкий. Еще пловецкий. Короче, вот такая фигурка очень редкая, и постройка тоже нормальная. Переходим к второму полибэгу. Первые будут в полибэге. И наконец-то я тут получу Коула. Коула! Ну, соберу полибэг, вам покажу. Наконец-то я построил все это дело. И на самом деле у нас получается такая скромненькая постройка, где мне больше всего понравился Коул, особенно его маска. Впервые получаю маску с давних сезонов. На самый тупой момент и скучный были шины. Ну что же, это были первоначальные и последние полибэги. О, вот они. Но сейчас уже пойдет настоящий набор. Вот он, уже с восстания драконов. Сегодня первый набор восстания драконов и последний. Ну что ж, соберу его и покажу вам. Я только начал этот набор, но хотел сказать, что это? Почему так красиво? Ладно, соберу, покажу. Наконец-то я это сделал. Вот такие брутальные машинки. Виу. Брутальная фигурка какая с мечом, которую я уже показывал. И драконянец тоже крутой. Про мотоциклы все идеально. Но хочу сообщить печальную новость. Ну, совсем печальную. Почему печальную? Короче, этого в Майнкрафте оригинального набора не будет сегодня. Не будет в этой части, она будет в следующей части, поверьте мне. В этой части никакого этого набора не будет, но будет следующий. Что же мы можем получить с Лего наборов? 2 модула, 1 катер и 1 машинка. И 4 фигурки. Столько, сколько и построек. Собственно, это относится к этому, это к этому, это к этому, а это к этому. Вообще, стройки очень хорошие, мне нравится. Ну, теперь переходим не к игрушкам. Одежды, бутсы,
Ну, одежда и бутсы есть у нас. Еще все уберу. Ну, а мы первым делом возьмем это мои новенькие, да красивенькие бутсы. Вот. Вуаля. Давайте проверим. Что тут? Ой. Ничего. Все. Теперь из этого снимаем. Все. Давайте оденем. Ох. О, что за кайфотка. Погодите, я не до конца еще. Сейчас. Сейчас оденем. Не волнуйтесь. Что ж такое? Изи тыква. Седина. Ладно, шучу. Не знаю, что я только что сказал. Но в целом бутсы вот такие. Играть в них можно. Вот, посмотрите. Вот, мои бутсы, к сожалению, ногти я не завязал. Но бутсы очень хорошие. Буду с ними удовольствие играть. А теперь подарок, который мне очень понравился. Думаю, вы все знаете, что я хочу стать футболистом. Посмотрите, мама, что мне сделала. Я же люблю Барселону! Смотрите. Не увидели, что там? Эриксон. И здесь 10 номер, но в настоящем футболе я буду играть под 4. Что давайте оденем. Снимать я вот эту футбольную майку не буду. Свежо. Эриксон. Ну что ж, вот. Ну что ж, первый подарок, второй, третий, 4, 5. Но это еще не конец, завтра будет 2 часть, поэтому подписывайтесь на канал и ставь лайки. Ну а мы прощаемся. Всем пока!